More gold is required. More gold is required. More gold is required. More gold is required. Job's done. Job's done. Job's done. More gold is required. Job's done. More gold is required. More gold is required. Our town is under siege. More gold is required. Our forces are under attack. Our town is under siege. Our town is under siege. I can't build there. Build more farms. Our forces are under attack. Job's done. Forces are under attack. More gold is required. More bombs. Job's done. Job's done. Job's done. Thank you.
Upgrade complete. More gold is required. More gold is required. Upgrade complete. Our forces are under attack. Job's done. Job's done. More gold is required. Upgrade complete. Job's done. More gold is required. I can't build there. Our forces are under attack. Research complete. Job's done. More lumber is required. Job's done. Our forces are under attack. Required. Job done. Our forces are under attack. Upgrade complete. Upgrade complete. Job's done. Upgrade complete. Our forces are under attack. Upgrade complete. Job's done. Our forces are under attack. More lumber is required. Upgrade. Our forces are under attack. Job done. More lumber is required. Research complete. Job's done. Our forces are under attack. More lumber is required.
Forces are under attack! Job done! Forces are under attack! Build more farms! Job's done! Job's done! Forces are under attack! Build more farms! More lumber is required! Job's done! Job's done! Job's done! More lumber is required! Under attack! Our town is under siege! Our forces are under attack! Our
More gold is required. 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 Job's done. Job's done. Job's done. More gold is required. Job's done. More gold is required. More gold is required. More gold is required. More gold is required. Job's done. Our town is under siege. More lumber is required. Forces are under attack. I can't do it there. Upgrade complete. More gold is required. I can't do it there. Job's done.
job's done. Job's done. Upgrade complete. More gold is required. More gold is required. Our town is under siege. Our forces are under attack. Job done. Rebuild more bombs. Job done. More gold is required. More gold is required. Forces are under attack! Our hero has fallen! Job done! Job's done. Our town is under siege.
Так, сейчас посмотрим остальные матчи, пока ждем соперника. По-моему, Чечи еще не доиграл, сейчас посмотрю. Чечи 1-0, Анима — это следующий соперник. Сейчас, давайте на четвертый. А, нет этого. Блин, ВТВ нету, жаль. ВТВ Чечи нету ни первой игры, ни второй, походу. Там потому что 21.07 писали, что АЗ следующий мап, а ВТВ нету. Никто не стримил, жаль. Юмика выиграл 2-0 Прада. И Рудан с Энто 1-1. Я как бы надеюсь, что Рудан выиграет Энто, потому что он может Юмика выиграть. Вот. А то Юмика, видимо, последние 2 месяца тренил Мирор Тайр 3. И он стал меня выигрывать. И я что-то сыкую против него играть. Сегодня не до контролю. Ну, знаете, когда в вас вцепился Демон Хантер с арбой, и там этот Нага со стрелками еще дряда замедляет, первую Нагу сложно спасти. Даже если прист ее там нон-стопом будет хилять. И первую Нагу там это пофиг было, то что я сливал, потому что я в это время убивал всех мишек. Это первая Нага почти ничего не давала. Чечи стрим есть, он там играет. Я не знаю, но что-то он Fast Destroy играл, походу. У него множество дестройеры и обумы. Я вам картинку не буду включать, я слишком этот жадный. А, там у Анимы экспанд без этих. Без вышек. Блин, что значит уходи из Warcraft? Это не то, что уход из Warcraft, я как бы в него давно уже не тренируюсь. Уже года как два. Вот. Это просто... Я ради WCG тут поигрывал эти сотки. Сейчас так, что это... Видимо, совсем забью. Даже сотки не буду. Короче, Чечи, по-моему, 2-0 тут выиграл. Потому что тут одни рифлы против обумов.
А, кстати, вы видели сейчас в игре Death Foggy, как я корону своим футменом, это мой корона футмен, я его так называю, добил этого мага большого. У меня такое частенько, на самом деле, случается, я просто всегда на крипинг к эльфу прибегаю. Ну да, там, по-моему, Чичи 2-0. Сейчас, значит, Чичи буду играть. Вот. Ну, этим футменом я частенько добивал, и орка добивал, и это. У Хумана не особо, потому что я в Хуман Мироре не особо люблю разведку футменом. Что с Чечи, старый мой знакомый. Чечи это как Дарт Вейдер моего Люка Скайуокера. Короче, как и всегда, одни и те же мапы с Чечи. Вот еще в Warcraft тем меня просто... Я сейчас заматерился, но скажу поманернее это. Запарил меня в Warcraft тем, что с каждый зоток с одними и теми же играешь. Вот. И с Чечи одно и то же. Я черкаю АИ, ТР, он Эхо и СВ черкает. И мы всегда играем ТМ, АЗ и ЛР. Одно и то же, каждый зоток. Это просто... Это то же самое, что, не знаю, какой пример можно сказать. Если бы осталось там по футболу, не знаю, Бразилия какая-нибудь, еще кто-нибудь, не знаю, французы какие-нибудь. И вот они бы катали между собой. Также то же самое с Юмика, в принципе, те же самые мапы черкаем. Правда, сейчас у нас Юмика все равно интересные игры выходят, потому что мы и Т3 там гамаем, и там накал страстей больше. Вот. Соником, по сути, тоже одно и то же. Постоянно рифлопуш, либо, ну, и там в некоторых ситуациях экспан ставлю. За что я украинских эльфов не люблю? А с чего взяли, что я их не люблю? И конкретно кого... Соник крутой чувак. Стримы вообще у него таз. Жалко, что их с Гудгейми убирают постоянно. Ничего, надо Чечи прокатить и ждать финал Юмика Рудан. Хотя там еще Энта может. Ну блин, что-то я думаю, все-таки Юмика будет. Сложно его будет затащить, если я сейчас Чечи пройду. Что-то, как я сказал, Юмика. Понял теперь, как против меня играть. Я вот думаю, может против него обычно Т2 играть. Ну, в Spellbreaker на Spellbreaker он меня постоянно унижает. То есть у него как-то там все...
задрочено, что он экспанс стоит раз-раз, у него лимита больше. Или даже если одинаковые, он все равно там как-то лучше меня контролит ведьмаками. Я проигрываю. Поэтому я не хочу играть. Авто 3 он тоже уже научился играть. Безысходность. Все, Чичи зашел. Сейчас пойду с урок съем. Job's done. Job's done. More gold is required. More gold is required. More gold is required. I can't build that. Job's done. Job's done. Job's done. More gold is required. I'm enough.
Upgrade complete. Our forces are under attack. Job done. Under siege. More gold is required. Our forces are under attack. Forces are under attack. Job's done. Our forces are under attack. Our town is under siege. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Research complete. Job's done. Our forces are under attack. Job's done. Our forces are under attack. Upgrade complete. Upgrade complete. Job's done. Our forces are under attack. Research complete.
More lumber is required. Job done. Job done. Upgrade. Job done. Our forces are under attack. Job's done. Forces are under attack. Job's done. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete. Job's done. Upgrade complete. Job's done. Our forces are under attack. I can't build them. Upgrade complete. Job's done. Job's done. Upgrade complete. Job's done. Job's done. Job's done. Research complete. Job's done. Our forces are under attack. Upgrade complete. Upgrade complete. Job's done. Job's done. Research complete. Job's done. Job's done. Ah!
forces are under attack. More gold is required. Research complete. Job's done. Job's done. Research complete. Required. More gold is required. Job's done. Job's done. Job's done. I can't build there. Upgrade complete. Research complete. Job's done. Job's done. Our forces are under attack. Complete.
Our gold mine is running low. Our forces are under attack. Thank you.
gold is required. More gold is required. Job's done. More gold is required. Job's done. Job's done. Build job more done. Bombs. Build more power. Our town is under siege. Build more farms. Build more farms. Our town is under siege. Build more farms. Job's done. Our town is under siege. Our forces are under attack. Job's done. Our forces are under attack. Job's done. Job done. Job done.
done. Our forces are under attack. Our town is under siege. Our forces are under attack. More gold is required. More gold is required. More gold is required. Job done. Job's done. Job's done. More gold is required. More gold is required. More gold is required. Job's done. Thank you.
Job done. Build more farms. Job done. Job's done. Our forces are under attack. More gold is required. Upgrade complete. More gold is required. Build more farms. More gold is required. Job's done. Our forces are under attack. More gold is required. Our forces are under attack. Job done. Job done. Job's done. Our forces are under attack. Job's done. Job's done.
More lumber is required. Upgrade complete. Research complete. Job's done. Our forces are under attack. Job's done. Job's done. Upgrade complete. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Under siege. Upgrade complete. I can't build there. Upgrade complete. Upgrade complete. Job's done. Job's done. Our town is under siege. Forces are under attack. I can't build there. Upgrade complete. Our forces are under attack. I can't build there. Our town is under siege. Job done. Job done. Research complete. Job's done. Job's done. Upgrade complete. Job's done. Our forces are under attack. Upgrade complete. Research complete. Our town is under siege. Thank you.
can't build that. Ну что, не всегда выигрывать же. Надо другим тоже дать победу. Достримлю, Зота, достримлю, не переживайте. Да ладно, зато Юмик сегодня выиграет. А то если бы я три подряд Зотика взял, как-то было бы слишком жестко. Ну и правда, я вторую игру что-то хреново сыграл, я там увидел гулей. И что-то как-то с МК тупо подрался, что-то футменов там забыл, отдал рабочих. В общем, короче, затупил полностью. А потом там горгули уже полетели. Ну, сам натупил. А в третьей игре тут как бы... Рассострата такая сильная. Через Архмага сложно ее контрить. Ну и я чуть-чуть расслабился, я просто в первой игре его... В нули, по сути, убил. Немножко расслабился, вот и результат. Никогда не расслабляйтесь, ребята. Надо до конца всегда играть. Я не знаю, из какого фильма гифка. Я ее сам где-то нашел и поставил.
Не, во второй игре там бессмысленно было играть, потому что у меня Т1 был, там уже Гаргулья, а у меня чисто футмены. И там бы я бы ничего не сделал. Ну, завтра еще Квали Новелл, надо не бросать ее. Что там они... Кто, Лина будет с нами заводи туда? Лобса. Но зато у Чечи есть шанс побороться, а то он последнее время только и делал, что вылетал. Лол со зрителями. Да не, ребят, я в лол. Вообще я не люблю командные игры, поэтому я в основном один в нее играю. Еще иногда с моим другом, который с платиной, но у него аккаунт в серебре есть. Мы иногда вместе катаем. А так я предпочитаю один играть. Вот. Ну там надо еще пообсирать кого-нибудь, естественно. В Skyrim я играл, но меня не хватило, да, чтобы ее пройти, потому что я любитель проходить все, что есть, а там столько квестов, что у меня мозг упарился. А так игра клевая, но на старте там слишком много багов было. Я там еще мага сделал, какой-то чанс сделал на 4 вещи, у меня был 100% резист. Короче, меня никто убить не мог, это вообще игра стала скучной. Я вообще никого не банил, а чё? Так, а чё они там создали? Пока еще нет. Кстати, Рудан 0-2 Юмика проиграл. Я думал, что он сможет его затащить. Чё-то я, видимо, понадеялся зря. Я тебя забанил на 30 дней, наверное, месяца полтора назад, так что не надо. С тех пор я подобрел и баню только исключительно неадекватов. Я даже за мат ни разу сегодня не забанил. Там что-то кто-то постоянно матом чем-то пишет, но я как бы оставляю это на модераторов. Но правда, модераторы в каналы по Варкрафту не заходят. Я не знаю почему. Они в основном только на канале Майкера тусуются. Причем абсолютно все. А другие каналы без модераторов. Это печально немного.
Блин, у меня как проклятие Sky какое-то. Я уже вторая попытка и три зотика подряд выиграть, и не увенчал с успехом. Если кто помнит, прошлым летом я как раз два зотика подряд выиграл, и в третьем меня Люцифер 3-2 выиграл. Как игра с Фоги, да и так же он играет, как и всегда. Я не знаю, зачем он, если честно, целый день в Warcraft тренится, хотя смысла вообще никакого нет, потому что уровень игроков не тот, чтобы поднять свой скилл как-то. Можно только как-то, не знаю, задрочить получше микро, но это ничего не даст. То есть, как мне, например, хватает вообще не играть в Warcraft за неделю, чтобы зоток выиграть. То есть я могу ни одной игры не сыграть и просто перед зотоком РТшечку одну запилить, и все. Это уже не раз так было. Что-то они до сих пор не сделали игру. Но как поскромнее, так же, в принципе, и остальные игроки. Я не думаю, что Чечи... Я не знаю, Чечи раньше много тренился вроде как. Сейчас он, наверное, так же не играет. Он, наверное, так же просто это... Раз в неделю заходит, зоток собирает, и все. Он же вряд ли тренится. Вот. Я думаю, так же и Рудан, и остальные игроки. Ну, большинство. Хотя кто-то в арену все равно там рубит. А не, СК2 не очень. Ну как, в смысле, игра-то интересная, мне нравится чисто, но чисто задрачивать там, как-то, не знаю, там целый день играть, это для меня. Я так раза три в недельку играю там несколько игр. Вот, мне нравится. Ну и то меня напрягают эти чизеры, лейнеры. Особенно протосы возьмут там, не знаю, прокси-грелки там, прокси-всякие эти, имморталы. Вроде скаутишь, уже когда заскаутил, а там уже приходят, тебя сносят. Хотя вроде делаешь специально все, чтобы отбиться, и все равно тебя проносят. Ничего не давать. Че там до сих пор игры нет, ну что там? Их оставить не могут, эти. Прокси-мародеры. Ну я просто не люблю ТВТ, потому что оно такое тупое. Вот из-за танков ТВТ вообще убогое. То я не знаю. Я не знаю, как в первом Старкрафте было, но во втором это ТВТ полная печаль с этими танками. Кто в технику играет, они переползают там, как черепахи играют. Это вообще печаль. Особенно, знаешь, этот немецкий игрок, по-моему, Гуди. Я помню, ну, в ЦГ в Корее 2011 года стоял, смотрел за Старкрафтером, и Гуди как раз играл. Он там вообще еле мышкой водит, и танки чисто по черепашке делает. То есть раз разложился, подъехал, и так потихонечку. Ну, это так уныло было. Я люблю более... Не знаю... близкую игру какую-то. Почему раж гулями нормально? Так это стандарт. Там, конечно, бывает с двух этих бараков рашут, но это тоже легко отбивается, по сути. Блин, я надеюсь, вы не слышите, у меня там стиральная машинка стирает мое барахло. Она жестко гудит. Она там... Сейчас потише микрофон сделаю. Сейчас перестанет. Что машинка уже старенькая. А я видел, что это, да, Mortal Kombat 9 вышел. Я сейчас это
Думаю, куплю в Стиме, порублю. Надо только джойстик. Друзья, где добавить? Что за царь горы? Это про Mortal Kombat? Ну, если честно, я в него нубас, потому что я чуть-чуть только на PlayStation играл. Хотя в файтинге раньше рубил частенько. Чечи моим цветом тоже играют, я просто у нас постоянно кто быстрее цвет возьмет. Почему сразу гейский цвет? Это не голубой, это бирюзовый цвет, ребят. Бирюзовый — это не голубой. Так что не надо. Я им всегда играю. Вообще, если поговорить о цветах, то, например, Sky всегда юзал фиолетовый. Потом Граби, по-моему, зеленый всегда юзал. Кто еще? Ну, а остальных игроков не помню. Так, сейчас посмотрим, что будет делать Юмика, либо Маутин Кинга, либо Архмага. Хотя он на этой карте и Маутин Кинга катает. Инсомния серый. Кемпер, да, Кемпер этот бирюзовый тоже юзал. Кстати, если здесь будет Маутин Кинг от Юмика, то гарги могут сыграть, потому что есть фонтан. А, кстати, смотрите-ка. Он собирается снова играть в гулей. А Юмика Архмага берет. А, нет, смотрите, все равно Гривиард ставит. Походу, все равно он будет гулей, в финдов играть. Что-то флут какой-то в чатике. Ладно, будем смотреть игру.
Побежали, менты сразу вышечка ставят. Кстати, ферму поставил почему-то слева, а не справа. Странно. Просто она здесь как бы особо не нужна, а справа-то она палит подход, ну ладно. Так, 6 ментов взял. Один футмен на разведочку побежал. Красавчик. Сейчас, я думаю, Чечи увидит Архмага и поставит второй зекурат. Ну, он просто эту стратовую подпалил у Теда. Ну, то есть он всегда играл по одной страте, в быстрый Т2 и с одним зекуратом. А сейчас, когда Тед сыграл через два зекурата, он теперь так играет. Так намного жестче пуш вначале получается. Подрезан раба. ...364 человека в чате. Так, что-то далеко довольно ДК убежал. Так, из... А, нет, смотрите, два зекурата поставил, но все равно... ...грейд уже запустил. Так, тут я просмотрел, ДК забрал гнольчика. Много скелетов побитых, можно добить, но Чечи сам добивает. Нет, одного только добил. Блин, как-то без энтузиазма каменчу. Так, эвейжен выпадает, ДК не заберет, Архмаг забирает. У ДК нормально, уже половина первого уровня, здесь подрезается пиончик. Нет, пиончик убежал. Очень много футменов красных, сейчас нужно кайлами, наверное, добивать, нет. ДК тоже пробили, добивает он огра, почти второй уровень. Здесь скелетики, ну скелетики отдаются на траве. И ДК хилится на фонтане пока что. Так, Архмаг еще долго до третьего не будет. Мы подрезали немножко крипов. Забирает еще слиперса. Отстойные вообще девайсы у Архмага. То есть это все на продажу. То есть это примерно сколько? 150, там, по-моему. Ну, в общем, не важно. Где-то 200 с чем-то голды. Может, чуть побольше. 250-260. Так, уже... Уже трифин, да? У Чечи очень много. Кстати, по ходу дела Чечи забыл рюкзак заказать, и он... Вот, обрезает хитмана здесь. Забыл рюкзак заказать, так бы он мог финдом принести скелетиков. О, здесь хорошо обходит Чечи, сейчас двумя отменит вышечку. Ну вот были бы еще скелеты, если бы он принес скелетов, вообще бы жестко было. Смотрите, Юмика отчинивает, но у двух финдов очень большой дамаг. Да, все равно от меня... Или нет, смотрите-ка, выживает, а Кайла нету и теряет финда. Нет, финт выживает, не доконтролил Юмика. Ой, Чечи обидно, наверное. Как он... Как Юмика отчинил таурку. Ну, повезло тут чуть-чуть. Юмика. Финды тоже уходят на вас в хитах. Ну вот сейчас уже все не очень хорошо у Чечи, потому что вышечка достроилась. Контраст цветов. А нельзя поменять, если... Ну хотя давайте я следующую игру просто в ВТВ буду смотреть. Там в ВТВ немножко другие цвета бывают. То есть там не всегда те, которые пикнули игроки. А то действительно как-то бирюзовый и розовый цвет смотреть не очень приятно. Лучше зайду через ВТВ. Так будет намного удобнее. Так, смотрите, у Чечи все довольно быстро. Уже лич вышел. Thank you.
С маной только печально. Ой, зачем ты Potion Heal купил? Нужно было ману покупать, конечно же. Потому что отхилиться-то можно на фонтане, а вот финдов калить нечем. Так. Т2 сейчас будет запущен у Юмика. Чечи не собирается пушить, решил покрепиться. Рак, блин. Замороженный череп. Или холодный череп. Да, это, такой лич нужен Бонивуру. Так, Чичи крепится, я не знаю, по-моему, это ошибка. Лучше попытался пропушить Т2 на экспанде. Сейчас почти третий уровень. Здесь Архмаг забегает. Зачем ТП? Что за бред? Лоу. Элло! Зачем он ТП сделал? В двух шагах был от базы и ТП сделал. Сразу калит на вид там это, элементаля. Футмен разбегается, пытается убить. Вот зря Койл потратил, лучше бы калит и застейвил. Скорее всего, ТП сделал, потому что у него Т3 запущен был, и он не хотел калит терять. А сейчас все равно потеряет. Уже минус 1, минус 2, минус Кайлов нету, минус 3 калит, ну, ГГВП. Чичи может выходить из игры, в принципе. Юмика, правда, здесь потерял почти всех футменов. Ну да, он здесь всех футменов и потеряет. Правда, тележечка. Сапог есть у Архмага. Давайте последим за тем, как тележка умирает. Тележка, кстати, не хилится на фонтане. Поэтому она в любом случае умрет. Давайте последние крики. Нет, смотрите, покер фейс у тележки. Здесь вот мы отдали все и один акалит. Один акалит. Это печально. Вот сейчас у Чечи 50 голды. Но можно выходить из игры на самом деле. Смотрите, Юмика походу делал StarCraft, начал играть. Две кузницы ставит. Сейчас Мариком 1-1 апгрейды сделает. Ну, даже не то, что это он StarCraft там, если играл, это просто... У него такое преимущество, что он может все, что делать, все, что хочет. A player's forces are under attack. Здесь отличная ситуация у Юмика, сейчас он еще раз забежит. Кстати, он разминулся с Чечи, а Чечи не заметил этого. Чечи собирается на мейн напасть, но здесь две таурки есть, три еще делаются. Правда, три, возможно, не успеют. Но нужно рабов подводить, конечно же. Да нет, здесь снова развод, сейчас опять минус все акалиты, гули. У Архмага еще мана много. Сношается здесь одна таурка, которая почти достроилась, очень жаль, но магическая доделывается. Не, ну здесь мейн не пропушит. Чечи, потому что все фермами, бараками застроено, вышки отстреливаются. Ой, здесь, да... Убивается магазин. Гули страдает. ТП нету, да? ТП нету, Чечи. У него герои, конечно, хороши, 3-3, но... А что, он будет просто об эти... Об ферму убиваться? Маунтин Кинг уже в заказе. Пошли тут... Арканки. Чечи хозяин... Юмика хозяйничает на базе Чечи. Ну все. Давай, выходи. Не до минус. A player's forces are under attack. Хотя все равно в Warcraft такие темы с постройкой двух блэксмитов особо себя не окупают. Только если у вас есть этот, как он называется, шреддер. То есть, если с лесом проблем нет, а вот как сейчас он Т3 не может заказать, ему нужны грейды делать, и сейчас еще подстраивать пацанов. И вышки тут немножко убивают. Так, тут на мейне Чечи вроде как-то что-то отбился даже. Ну, гулей всех потерял. А Калит еще жив.
Чичи просто встал и думает, что делать. На базе голяк. Да, ГГ. Что-то подвис фарик. Что-то я прогнозирую, будет быстренько 3-0. Что там уже создали? Ну, я сказал, что да пофиг, я зайду через ВТВ. Просто там, как я сказал, цвета не очень приятные. Зачем глаза портить, когда можно смотреть по ВТВ? Там цвета обычно оранжевый, красный, синий, по-моему. Намного удобнее будет. Вообще, Чичи вроде как знает, что нужно одну спирит-таурку и одну нерубку ставить, но он почему-то не поставил. То есть две таурки, в принципе, вот этот харас с вудменами отбивает нормально. Он почему-то не сделал. Хотя знает об этом. Не будет ВТВ, я вам так скажу, там три стримера ВТВшных. То есть один все равно будет какой-то работать. А, сейчас забыл кое-что сделать. Одну секунду, ребятки. Странно, почему не сохранилось? А, сейф. Ладно, думаю, почему не сохранилось, надо же сейф нажать. Так, а их следующая карта. Ну, пускай пока расстраиваются, а я пойду что-нибудь сорвал. Forces are under attack.
Так, ну что тут? О, Юмика взял Маунтин Кинга. Неожиданный поворот. Так, а тут второй Зиккурат ранний. Походу дело... Чичи не делал разведку, да? Блин, у меня там курочка в духовке стоит. Так хочется поесть, но надо достримить зоток, так что надеюсь. Юмик сейчас по-быстренькому 3-0 сделает. Так, второй левел Маунтин Кинга. Здесь Чечи закрепил пацанов. Вот, кстати, мне кажется, дисбаланс в Варкрафте. Спустя 10 лет скажу такую фразу. Почему вот эти гнолы-шейкеры не диспелят скелетов? Почему они элементали диспелят, а скелетов нет? Что за этот... Как он называется? Непруха такая. То есть он еще псов этого форсира, по-моему, не диспелят. Как так? То есть я, например, негодую. Я буду жаловаться Близзардом. Диспелить тех, у кого больше 300 хитов. Но все равно это... Не... Понимаете, у чувака есть скилл. Очищение. О, здесь, кстати, окружает Маунтин Кинга. Ну, короче, Чечи, выходи давай. Не выиграешь ты Мика. Минус ДК. Маунтин Кинг третий. Псов диспелит, но не первого уровня. По-моему, второго уровня тоже не диспелит. Вообще, сколько не видел игр, там форсер никогда не диспелит. Так, здесь довольно все пробитое у Емика, но он сейчас шоп заложит, да? Угу. Players' forces are under attack. Так, тут как-то много гулей, один финт. Что-то я не понял, кажется, Чечи хотел сначала что-то с гулями делать, потом передумал, финдов начал строить. Первого не писал диспейт, но не знаю. Я не знаю, как выиграть, но у меня форсир никогда не диспейт не писал на первом уровне. Смотрите, Маунтин Кинг здесь на персоналочке вырывается. Третий уровень, давайте сделаем поближе экран. Сейчас в ДК сразу болт там. У него есть кольцо, цирклетка его спасает. Маунтин Кинг очень злой пацан. Сейчас гульку можно зарезать. Нет, не хочешь? Да, зарежь гульку. Т2 доделывается. Так, экспан почти здесь доделался. Магическая таурка. Гаргули не будет, лич делается. Пошла бойня. Чичи, как... Юмик вообще какой-то наглый. Забирает вообще все точки. Так, лич почти вышел. ДК, кстати. Третий. Что-то Юмика без вышек играет. Ему не сыкотно так. У него с деревом небольшие проблемы. Если сейчас... А смотрите, Чечи-то берет гулей. Он сейчас может пропушить экспанд. Потому что только одна магическая вышка. Футмена сколько? 6 штучек. Седьмой выходит. Ментов. 6 штучек тоже может собрать. Здесь, кстати, неплохо скелет сбил лечение. Маны у МК нету. Он может пропушить. Там есть как бы просто армор. Вышки начали грейдиться. Так. Менты бегут, нет? Ментов пока не срывает Юмика.
И Мика ставит второй барак, делает обряд на щиты. Так, ему сейчас магическую вышку-то снесут. Маутин Кинг улетает, кидает болт в Гулю. Ой, зря так Чичи отдал Гуле, даже не доконтролил. И Койл не стал тратить на Гулей. Очень зря. Здесь, кстати, у Чичи есть все шансы. Потому что Юмика пока что, ну, Т2 он, естественно, не делает. Он будет масить футов, и примерно, если кто помнит игры Юмика против Теда, он будет футменами постоянно разводить щитами на мейн прибегать. Хотя не, у Юмика все хорошо, у него еще две таурки доделалось. И сейчас вот эти тоже не сбить никак. Магическая только может пострадать. Это вот Гули. Нового нету. И, кстати, мана у Лича закончилась. Чечи не кликает табуретку на ману. Я не знаю, он вроде такой задрот микро, а даже не перекликивает табуретку. Так, ну тут Т1. Маутин Кинга немножко здесь охлаждают. Магазина нету, кстати, ну, на базе есть. Много футменов. Персоналочка. Пробивает магическую... Ай, кстати, катапульты пошли. Хорошо Чечев здесь выбрал страту. Но вот, вот это пошло, пошло шаталити. Я не знаю, как там эти... Шаталити... Футалити. Назовем это футалити и имкалити. То есть он будет сейчас с футменами забегать, с подсчитами убивать рабов. И... Хотя ситуация не та. Сейчас могут экспанд просто пробрить. Потому что... Нет, только одна катапульта, вторая делается. Очень много футменов. 7 штучек. Еще Маутин Кинг. На 3 молотка у него есть. И вот нужно, вот поздно Чечи понял, что нужно таурки грейдить. И начинается вот это футалити. Просто казнь акалитов. Сейчас болты еще. Здесь попытка, кстати, смотрите, Юмика просто в наглую делает апгрейд на экспанде. Убил здесь очень много рабов. Ну а акалиты все умирают. И сейчас попытка будет у Чечи шахту убить. Все минус, минус все акалиты. Ну, Чечи надо телепорт делать. Ну, больше вариантов нету. То есть, если он сейчас шахту потеряет, он проиграл. Он не собирается делать телепорт. Не, ну он, конечно, экспант, наверное, может убьет сейчас. Ну, как бы... А что без шахты делать? У него нет денег, чтобы восстановить шахту. Да это не ТП, это же персоналочка. А нет, он телепорт, а когда купил телепорт-то? Я не заметил, когда телепорт Юмик купил. Сносится экспанд. Здесь много футменов. Лич второй, ну, там не кидает. Мана нету. И как бы проблема, сейчас нужно продавать Чечи здание. В принципе, может он еще выиграть. Маутин Кинг четвертый. Здесь финдов 5 штучек. Блин, чего вы, ребята, материтесь-то, я не знаю. Идите сейчас спокойно, мы же не на Dota стриме. У нас Warcraft. Вечер. Поздний. А, смотрите, он на шахту денег набрал, он похоже. Телепорт продал. Ох, Чечи, зря ты телепорт продал. Хотя Юмика собрался крипиться, он хочет, возможно, книгу мертвых. Что упадает? Нет, Анх. Анх попадает, тоже хороший девайс. Здесь экспанда не будет, Т2 у Юмика идет. Но ситуация неплохая у Чечи, у него уже 4 ДК. Можно, кстати, деспак качать, все правильно. То есть качнул, чтобы ему не захерокили ДК. Так, Анх собирает здесь чисто футмены. Что Юмика будет делать? Без экспанда это сложно. Здесь еще футменов зачем-то отдает. Качает андеда, лич почти третий. Да, и третий лич был. Кстати, дирижабль Юмика купил. Сейчас попробует развести.
Блин, я не знаю, Чечи вот вообще просто видит, что Маутингинга нигде рядом нет, а почему он не бежит на базу? Потому что ему сейчас придут и шахту по-любому убьют. Эх. Поплатится он за это. Пятый Маутингинг почти. Иллюзия ДК тут бегает. Очень долго шахта не работала. Вот смотрите, 6800 голды у Чечи, а здесь 5. Короче, 1800 голды он сейчас не добыл за это время. То есть, представляете, в Warcraft сколько это, да? 2000 голды практически. То есть, на 2000 голды можно... Можно Mountain King'а 3 раза выкупить из таверны. Это если кто помнит мою игру против Орка недавно, где я там раз 5 Mountain King'а потерял. Ну, естественно, я все равно выиграл. Так, здесь дирижабль, все это палится от Юмика. Нужна срочно паутинка, но паутинки-то нету, акалитов нету. Денег нету. Кстати, глаз кто поставил? Глаз Юмика поставил. Так, залетает здесь. Паутины-то нету. Ой, сейчас шаталити пойдет. Маутингинг 5 уровня. И еще Чечи сейчас застройку такую сделал, что он не может протиснуться в базу. Шаталити пошло. Ну сейчас посмотрим, что Юмик собирается делать. Был красавчика. Шреддера купил. Тут две-то катапульты, кстати, стреляют. Короче, шаталити по акалитам. Точнее, МКалити. И футалити. И дирижабли, блядь. Нет, как-то не так я выговорил. Паутины нет, что делать. Гаргулью, конечно, как вариант построить. Но против пятого Mountain King гаргулья не порулит. Потому что там два болта и все. Здесь равно денег нету. Ну стрельни катапульты по пиончику. Так, Mountain King снова здесь посаживается. А куда ушел Чечи-то? Ему опять там. Опять убивает акалитов. Чечи качается. Смотрите, как катапульта там по футбену. Короче, Чечи ливнул. Без ГГ. Ну, надоело ему играть. Сейчас, может, даже скажет, что это не будет третью игру играть. Как Гидра лох. Блин, ребят, вы не путайте игрока Гидру, который в Старкрафте там ливал в ситуации, когда у него было 200 лимита против 100 тирана. А здесь в Варкрафте совсем другие ситуации. То есть у Чечи как бы добычи золота вообще не было. У него было только единственное то, что у него герои были 4-3. Но там пятый Mountain King, Блудмаг еще, скорее всего, все равно бы Чечи проиграл, поэтому он закончил страдать и вышел из игры.
Ну, выходить без ГГ и гидростайла это немножко разные вещи. Просто частенько иногда не хочется писать GG, если, допустим, ты сам сыграл плохо, а не соперник там прямо забожил. Частенько такое бывает. Вот. Какие-то нелепые ошибки допустил, раз как бы проиграл, и тебе просто хочется закрыть игру, и все. Это не анманер, это нормально. Я не знаю, кто такой это мод упустил, что типа, если не написал человек ГГ, то он анманер. Это вообще бред полный. Чичи на шаг вперед, да и вроде нет. Я ему как бы его последние игры-то все время выигрывал. Это сегодня немножко не задалась игра. Так, третья игра появилась в Махе. Смотрите, смотрите, ребята. Возможно, что-то Чечи там начал флудить, и они решили поменяться расами. Типа, может, Чечи считает, что Хумана имба такая, и он сейчас прокатит Юмика. Вот это уже интереснее, ребят. Давайте посмотрим, как Юмика играет за андедов. Ну, я, например, я бы Чечи прокатил за андедов, потому что я за андеда хорошо играю. Вот. Как я помню, вообще Юмика против меня арка поставил, типа. Вот я сказал, ну, я не буду, естественно, хуманом играть, что за такое. Что тут меняешь расу? Я андеда поставил и прокатил его орка, причем в нулину. Так, Чечи делает то же самое. Так, крепится, начинает футменом разведывать. Здесь сразу Юмика вообще сразу не руку поставила, от греха подальше. Сразу видим кривой крипинг от Чечи. Не, ну тяж-то нормально, за все раз играет. А Юмика, он там что-то понты какие-то кинул, я типа за арка буду играть. Я, естественно, ему понты свои кинул. Вот. А тебя что он за все расы, в принципе, кроме андеда. Андедом он... Я не помню, он вообще вроде андедом не играет. Вот. А так... Помню, тяж 3-0 Юмика в финале Зотока арками пробрил. Причем там какие-то страты через форсфер. Я не знаю, как Юмика, человек, который Лену там убивает, флая, а тяжевскому арку проигрывает. Тоже бред. Хотя Тяж, по-моему, такими же стратами играл. Так, тут это 2. Мика. Не, я ни разу не видел, чтобы Тяж играл хуманом. Андедами против хумана. Ну, против меня, по крайней мере, он не ставил. Против меня он только и хуман играл. Ой, Юмика зря эту точку начал крепить. Это же такие кобальты, сволочи. У них 25% шанс баша. И он сейчас все хп ДК потерял. И здесь Чечи спокойно сейчас крепит. Да, спокойно сейчас закрепит. Очень много ментов взял. Порядка, сколько, 8, да, здесь 6, да, 8 ментов. Одного засейвил. Забирает. Здесь Эллы нужно раскидывать. Пиончик, конечно. Что-то Юмика не умеет за андеда, походу. Бежал здесь. Вообще здесь уже должен был один финт быть. Короче, вот в такой ситуации, когда хуман так крепится, у андеда шансов очень мало на победу. Ну, если обычные игроки играют. Тут пока непонятно. Чечи, хрх. Блин, я уже заговариваюсь, мне надоело.
Мне курочка ждет. Еще там овощи с рисом. Все плохо. Так, выжечка отчечем. Дефенс делать здесь бойня. Лич сейчас будет в заказе. Лича что-то не заказывает Юмика. Ничего не заработал. Ну это как бы с прошлых зотоков я еще не потратил деньги. Я на 100 евро живу несколько месяцев. Так что могу курицей попитаться. Так, здесь приходит Чечи. Что-то у него футменов как-то маловато. Чечи с дефенсом залетел, но ничего не убил. Мне еще нравится такое-то рассуждение Чечи, типа построить 5 футменов с дефенсом, прибежать на базу кандедов, кандеду и все там убить у него. Это, конечно, прохладная история. Просто так не убить здесь. Он слил просто футменов. Башенки строят. Т2 еще нету. Лесоруба нужно брать, но он даже не поставил ферму на обсерватории. Пытается закрепить здесь Ахмага. Три вышечки тут до сих пор. Т2 нету, лесоруба тоже не стал брать, но он чаще неплохо рабов построил. Но тут скорее смысл в том, что Юмика не особо прохарасил, поэтому так много рабов. Кстати, сейчас Чечи купит подрывника, как только утро наступит. И, возможно, даже выиграет эту игру. Да, подрывник и дирижабль. Ну, подрывника здесь никак не остановить. Даже если сейчас успеет Юмика перекликать на... Ну, все равно минус зиккурат будет. А хотя, куда он побежал-то? Куда побежал? Нужно зиккурат взрывать. Да, зиккурат взрывает. Правда, своего футмена задамажил. Здесь телепорт делает. Юмика. И собирается обузить Чечи. Ну надо, да, паутинку сделать. Да мне кажется, если честно, Чечи в лейт игре не выиграет. Хотя не знаю, насколько Юмика там хорош за андеда. Но пока у него все печально, потому что Т3 еще нету. Дерева не хватает. И его держат на базе. Подрывника не только в этого нельзя посадить, но еще нельзя в инвиз кинуть подрывника. Ну это просто банально бы имба была. Ну то есть прикиньте, 3 подрывника в инвизе пипа. То есть также это халява, в общем. Высадился тут Чечи, сношает таурки. Да, догрейдился здесь один зиккурат мой, спирит таурка. Пробежал там паучок, поймал. Ну и отсюда только телепортом уходить. Чечи. Сейчас если не нажмет, то потеряет всех футменов. Нажмет телепорт, но теряет двух. Третьего не успел. По сути, ничего его харас не принес, но только время выиграл. Хотя это время тоже нужное.
Это два поздновато. Ой, снова потратил на иллюзию, ну вот это вообще прикол. Снова поход дело собрался Чечи. Бежать Таурок у него неплохо. Правда, они стоят так, что можно с этой стороны было обстреливать. А на мейне Таурок почти нету. Здесь, кстати, делает арканки, Маутин Кинг в заказе. Телепорта нету у Чечи. Т3 у Ямика нету. Смотрите, Ямика делает две спирит таурки. Что у меня собака там какая-то на улице орёт. Ну хорошо, хоть не алкаши. Так, Маутин Кинг почти вышел с полубрекера, пошли с... Ой, зря Чичи из лимита вышел. Маутин Кинг вышел, сейчас начнутся болты. Почему-то Юмика фокусит элементалей, хоть я не понимаю логики. Фокус элементалей сейчас можно, кстати, убить, но есть инвул, можно инвул передать. Фрост армор не качнул. Хорошая новая. Нужно... А чё койл-то не кинул? Надо было сначала на койл, потом он был. В общем, здесь Чечи немножко отдается. Правда, куда-то убежал лично в ту сторону. Много здесь фудменов. Пока что Юмика еще не потерял ни одного финда. Снова болт. Ну, болт там ничего не наносит на первом уровне. Нужно койл кидать. Ох, как поздно кинул, но успел. Лич там возвращается. Архмаг 4. Юмика деспак качнул. Странный выбор. Так, Тайр 3 пошел. Юмика здесь воркшоп. Точнее, у Чечи. Тайр 3 пошел. Телепорта нет, кстати, у Чечи. Ему так и Архмага могут убить. Наламываются они оба друг другу на мейн. У обоих нет, нет, Чечи купил телепорт. Но... А, кстати, смотрите, Юмика же грейдил вот эти спирит таурки. Походу, дело он отменил в какой-то момент. И очень зря, потому что сейчас начинается шаталити. Точнее, хумалити. Как только не назовешь, да? Элементалити. Да, сейчас. Ну, в общем, скорее всего, Чечи эту игру выиграет. Жутко не затупит. Делает телепорт, убил двух ахолитов. А вот если бы Юмика не отменил две спирит таурки вот эти, тут бы Хуман ничего не смог сделать против трех. Арбу покупает Юмика. Чичалити. Юмикалити. Хавкалити. Так, много ресурсов в Чечи. Воркшоп он делает. Возможно, танки сейчас будут строить. МК качает. Снова ТП Юмика не купил. Вообще герои пустые. Вот сейчас можно Архмага зарезать или Маутин Кинга, койл Нова. Короче, Нову зачем-то в Архмага кинул, койл в Маутин Кинга. Никого не убил. Красавчик. Так, тут паладин в заказе. Выход из грейда. Ой, тут, смотрите, футмены.
один вертолетик есть, стратежный. Чичи не знает, как надо правильно играть по стратегии, потому что он делает спеллбрейкеров с вертолетиками, а там ни одного дестройера не будет. И у Чечи проблема большая, то, что у него герои не прокачаны. Вроде здесь на вышках очень много финдов. Финдов не доконтролируют. Смотрите, 4 финда на лоу-хита. Сейчас, если Чечи навяжет сражение, он выиграет, потому что финдов нечем хилить. Там 2-3 кола осталось. Но Маутин Кинг без собак, тут еще Шреддер. Так, коня построил, смотрите, уже 2 апгрейда на атаку, да он, блин, Чечи задрот, даже Захума немножко умеет играть. Здесь 4 раба на шахте. Зачем он вертолеты строит? Тут же, ой, смотрите, Юмико-то надо забирать голема. Получает ауру выносливости. Одна из самых главных имп аур, потому что дает и скорость атаки, и скорость передвижения. Так, ну Маутин Кинг почти третий, паладин тоже второй. Тут Дарк Рейнджер кат, Юмико 60 лимита. И что-то мне такое ощущение, что Чечи все равно соснет. Сейчас посмотрим. Так, Сало, кидай Сало, Юмико. О, какой болт улетел в финда, который там уже. Тут минус паладин, нет его стафы, вертолетики прилетели, непонятно зачем. Не согрели на себя паутинку, 2 финда умирают. Маутин Кинга. Нет, короче, Чечи выиграл, правда, в Маутин Кинга фокус, там есть инвол. Сжирает пучка. А бум приходит. Болт в Дарк Рейнджерку есть койл. Там вышку кто-то убили. О, здесь окружает, а нету инвола. Нужно выбегать, ДК. Там деспак есть, деспак, нужно жрать финда. Жрет финда, красавчик. Столько вертолетов. А зачем вертолеты-то именно? Не, походу делал Чечи все-таки выиграл. Сейчас скажет, хумана импа, да ладно. Есть еще один болт, сейчас можно Абума, наверное, добить. Да? Абума убивает. На самом деле давно бы уже Чечи мог грейд сделать на бомбочке, а то у него вертолеты просто так стоят на самом деле. Так, там подрезает кого-то. Еще немножко точек есть на карте. Players' forces are under attack. Так, тут у Юмико есть шанс покрепиться. И, кстати, будет 5-й ДК. Это очень сильно. Чечи 40-ек подстраивает. Вот это грамотный вариант. То есть вот это правильно. Потому что дистров там не будет. А если даже дистра поднимет Юмико, то вертолеты сразу разберутся. Поэтому 40-ки со своим замедлением очень хороши против абумов, финдов. 5-й ДК, 4-й лич, 2-й Даркрейнджерка. Инвулов ни у кого нет, это печально. Экспанд не собирается делать Юмико. Вот Архмага, попробуй. Вот да, Архмага фокус. Там паладин, правда, далеко был. Кидается Сало кинулось на Маутин Кинга. Вот, хотя вертолеты для массовки, они тут как бы это мешают немножко. Обоим игрокам, кстати. Паладин 2-й уровень, у него есть инвул. Маутин Кинг тут баночки всякие. А можно просто ДК убить у него. Есть инвул. Вот сейчас ДК будет, болт, похилка. Инвул. Нажал инвул. Не, все, умирает у Юмико. Ничего не сделал. Еще бомбочки доделались. Там целых 8-10 урона.
Так, болты в гулей. Риф, рифла постро. Что это такое? Вот это что за пацан в этой армии? Затесался, короче. Я с вами, ребят! Можно с вами? Тут какой-то итем не забрали, кстати. Да ладно, палку-сосалку не забрали. Но сейчас, да, Чечи в прямом смысле будет насасывать. Ну, ману, естественно, ребят. Тут же так и написано. Палка-сосалка, да? Стилинг. Ну, сосал. На русском. Наверное. Так, инвул заюзал. Ой, жестко, жесткий фокус по ДК. Нужно срочно кого-то жрать. Там коня убили, коня фокусни, ну давай. Болт, да. Вообще Чечи потихоньку разваливается. Он как бы отдает много юнитов. Не, шутки шутками, но он сейчас так проиграет. На самом деле. Потому что у Undead это герои сильные. Да и у него какая-то армия у Чечи. Что-то 5 ведьмаков, рифл, 40, 3 героя. Шахта закончила, кстати. Но это... У Юмика еще 1000 голды из-за того, что ему шаталити делали. Точнее, футалити. У него еще 1000 голды в шахте. Ой, не успеет голема забрать. Подходит здесь уже Чечи. Болт. Болт летит, но финда-то похиль. Зачем ты сжираешь финда, когда можно его похилить? Тут есть два коня, Чечи. Так, болт в Абума. Сейчас Абум убьет. Сжирает его. Юмика. О, здесь слоу на ДК кинули. Если деспак, там есть мана. Но Сало кидает вовремя. Деспак. Блин, армия, конечно. Юмика хорошо контролит. Хиден ранит по полной. Вертолеты эти ненужные, конечно, вообще молодцы. Ну, кинь ты койл. Он кидает койл тогда, когда не надо. Так, уже два стафа у Чечи, это либо. Правда, если их юзать, конечно же. Так, болт в Абума. Абум принимает на себя часть урона. У Лича нету маны. Снова сжирает Абума, не дает спу. Снова словно ДК, сейчас может ДК убить, но там снова сало на МК, блин. Короче, что-то я не пойму, кто выигрывает. Там есть банка маны у МК. Не, все-таки не Чечи затащит. Слишком много тут отдал Юмика, и у него сейчас шахта закончится. А у Чечи, кстати, 4 раба до сих пор на шахте. Он не заметил. Даже, да, 4 раба. Сало кидай на Маунтин Кинга. Сейчас же умрет кто-то. Ой, сейчас ДК умрет. Болт в ДК на пол карты. Похилка и умирает. Архмаг просто там плюшечку прилетел. Блин, ну ребят, это не серьезно. Это значит еще одна игра будет как минимум. Юмика без ГГ вышел. А Юмика ты что без ГГ вышел? Он же сам не согласился раз с ним поменяться. Ладно, странные они, ребятки. А, погодите, да, это я тупанул. У меня ВТВ просто, я отключил чатик, и игроков тоже чатик я отключил.
Поэтому, возможно, там все-таки ГГ кто-то писал. Ну, неважно. Все, поставил, чтобы чатик игроков был. Так что, может, ГГ и в прошлой игре чатик написал, кто знает. Ну, как я сказал, это неважно, ГГ, не ГГ, не имеет никакого значения. Идем в следующую игру. Как отличить чат вахи? Ну там настройки есть, вторая вкладка, там показывать эти пинги, чаты и так далее. Я поэтому отключил, потому что там постоянно что-то балакают, зрителям мешает. Мне это пофиг, я не обращаю внимания никогда. Вот. А те, кто стрим смотрит, возможно, им мешает, поэтому я отключил. Так, третьей игры что-то нету пока. Видимо, они там спорят в игре, потому что до сих пор не стартанули. Играли Undead против хумов, да, какие-то гулей через наш. Я не знаю, по-разному играли. Тот что только не играл. О, кстати, информация. Фоги не будет завтра играть на Вэле. Его заменили на Вольво. А почему? Там в комментах пишут, что его завтра не будет дома, но как бы попросил бы перенести игры. Если уж так. Все-таки турнир-то хороший, у него группа не такая сильная, он спокойно мог бы пройти. Странно. Я думаю, вряд ли бы...
учитывая, что сами финалы Вэл еще не скоро будут, то особо торопиться с квали европейский нету смысла. Так, чё? Опять поменялись разные. Сейчас, кстати, будет забавно, если будет счет 2-2. Юмика в последней игре будет Хумами играть, или он опять? Просто счет-то как бы 2-1 в пользу Юмика, и они снова разными поменялись. Так, тут Архмаг. Крипин, все дела. Блин, я устал, конечно же. Сейчас постараюсь на втором питании, как у Терминатора, достримить. Да, кушать хочется. Отстойные девайсы чаще выпадают. Там ловкость выпала и бесполезная аура паладина, которая дает один армора. Ну, против андеда вообще бесполезная аура. Ну, конечно, там блочит какой-то там, не знаю, 2% каких-то жалких. Ну, это то есть вам финт не нанесет не 30 урона, а 29. Вообще беспонтовая тема. Вот когда, например, какую-нибудь орку, который под эмпатией сидит, вот, ему вообще отлично эта аура идет. Даже плюс один армор уже хорошо. Ну и в разных ситуациях, конечно, но в таком матчапе это бесполезно. Что, принесите себе тарелку с едой? Не, ну если я буду жрать, то вы будете слушать только чавканье. Комментов никаких не будет. Ладно, уж все, сейчас достримлю. Максимум-то еще 2 игры осталось. Я надеюсь, они не затянутся. Какая-то состройка у Юмика открытая. Даже не знаю, это, наверное, больше все-таки Хуманов на пользу, потому что с такой открытой застройкой футманы везде пробегают, бегают, харасят. Что обычно такой застройкой андеды не пользуются. Не, я не чавкаю, когда ем, но я буду специально это делать. Так, что тут Юмика, точнее Чечи строит, пацанов строит и... А! Чечи разведку не сделал, походу, и делает... Собирается ставить экспанд на ближних респаунах. Точнее, на точке, куда Юмика будет близко бежать. Так, и смотрим на... Раз вот здесь Юмика не доконтролирует, немножечко. Контролит. Ой, поход делал, Чечи отдался, его там 3 скелета приняли. Ой, Юмика добил большого огра, правда, талисман забирает Чечи. Видели, как 3 скелета нахарасили Архмага, просто Архмаг уже без хитов. Ну вот, теперь понимаете, да, как плохо хуманам на этой карте. Поэтому нужно какие-то... штучки делать, вроде того, как я с Чечи играл первую игру. То есть забегание, там, похарасить околиц, потом только экспанс стоит. Смотрите, Юмика на пофиг берет злой огр. У крипов скрипт такой, то есть они всегда рабочих бьют, которые что-то строят. Так, здесь Архмаг сам подставился под удар. Огр уже убил 3 рабов. Красавчик вообще. Там гули прибежали, правда, по-моему, зря они сюда прибежали. Они сейчас отдадутся, ой, лол, а если эти гули отдадутся, дерева не будет у Мика. Уже 45 дерева, зачем он взял эти гули? Он типа подумал, я сейчас закончу игру этими гулями. Не, он бы, может, и закончил, но надо было хотя бы всеми атаковать. Так, взял нагу, хочет Архмагу убить. Магазин есть. Там
Ой, сейчас охота за архмагом будет. Это минус архмаг, либо минус телепорт. Нужно сейчас... Да, Финдом блочит. По красоте это минус телепорт. Ой, смотрите, архмаг убежал. Да не ладно. Конь, беги, живи, живи. Как так? Здесь, правда, Финда, по-моему, минус 0. Или нет? Просто там Финда пытался кто-то окружить, и, кажется, минус 0. Ой, сейчас еще одного Финда чаще заберет. Вот это поворот. Так, тут, по-моему, сам ДК добил паука. Ну, как бы проблема Чичи, что у него до сих пор экспанды нет, но проблема Юмика в том, что у него гулей нет, чтобы лес добывать. Он даже не может нормально подстраивать фундов. Сношает он таурку здесь. Скелетов очень много. Правда, кончились надувные скелеты. Мне кажется, Юмика одной рукой играет. Ну, я тоже обычно одной рукой играю. Все-таки личная жизнь. Остановиться не могу. Все дела такими. Так. Архмагу негде хилиться. Шоп как бы здесь, но надо пробежать к нему еще. Есть один койл. Убивает финдов, ДК-то. Нет, ДК еще долго до третьего. И архмаг наконец-то пробегает к магазину. Ну а как ему отхилиться? Здесь три финда. Тележечка первая выехала. Гуля тут закупилась. Гуля закупилась в магазине. Пошел регену, вышечка убивается. Вышек нету, финдов нету. Скелеты выбежали, архмага убивать. Ментов нужно брать. Шредеры бы еще купить, но денег нету. Дефенсов футов есть, но это... Ой, архмаг улетел просто. ДГ, ВП играться. 3-1. В общем, андеда имба. Ну все, ребят. Всем спасибо. Все какие-то там... свободные, Коля. Запись, наверное, залью прямо сейчас. Моего луза. Ну, все равно неплохой зоток получился. В итоге. Давайте, спасибо всем. Спокойной ночи. Завтра на Вэл приходите. Там, наверное, кто-то стримить будет, может быть, не вор.